Доброго времени суток. Казалось бы, нас почти 500 человек, ну, то есть немного, но при этом месячная аудитория за 28 дней, месячная аудитория больше 22 тысяч, и за 28 дней больше 82 тысяч просмотров. Что это говорит для меня? Это обозначает, что много людей пришло впервые и впервые сталкиваются с каналом. Если вы уже искушенный подписчик, вы знаете, куда вы пришли, вы просто открываете тайм-коды и переходите в интересующее место. Если вы впервые на канале, пожалуйста, посмотрите это интро, потому что я должен вам объяснить, что если на видео написана вот такая вот тема, это не значит, что внутри будет именно эта тема. Потому что я снимаю мою жизнь, как я разрабатываю IT-продукты, и у меня внутри видео где-то там 4-5 хороших, прикольных, классных моментов, которые я считаю, что повысят вашу IT-насмотренность, но в названии я должен вынести 1-2 названия, поэтому я выбираю, что туда вынести. То есть в самом видео вы получите больше, чем только то, что в названии, и еще дополнительно получите не только то, что в названии. Поэтому, если вы пришли именно по названию и будете искать, что вот внутри будет какая-то инструкция, я вам скажу так. Я считаю, что инструкции неэффективны. Я считаю, что если вы посмотрели, как у кого-то настроено, этот человек понимает, что он делает, у него инфраструктура поднята не такая, как у вас, вы делаете то же самое, что он показал, у вас не работает. Поэтому вот я снимаю такие вот подобия стримов, у меня записи, где я разрабатываю свои реальные IT-продукты. И даю подсматривать, как я это делаю. Поэтому я считаю, что вы можете хорошо повышать вашу IT-насмотренность вместе с моим каналом. И это обучающие стримы, обучающие видео вместо инструкции. А против чего я еще выступаю? Я выступаю сторонником того, что если кто-то выпустил видео «Сделаю IT-продукт за 20 минут» или «Сделал IT-продукт за 20 минут», я физически не понимаю, как это можно сделать. И у меня даже есть видео, что некоторые создают проекты за 20 минут, а у меня для того, чтобы выкатить приложение в Play Market, для того, чтобы ознакомиться с тем, какие есть ограничения по иконке, на выбор концепции иконки ушло больше часа. Так что как можно выкатить готовый продукт за 20 минут? Скорее всего, это желание привлечь внимание зрителей, а здесь на канале показывается реальная разработка, как она происходит. То есть я сталкиваюсь с большим количеством сложностей, и я не останавливаю запись, я решаю эти сложности прямо онлайн, чтобы вы видели логику, как я решаю сложности, и вы тогда впитываете свой личный опыт, и вы уже самостоятельно сможете решить эти и другие подобные задачи. Что мне хочется сказать, что если вы включаетесь в какую-то серию сериала, то вот, допустим, здесь есть разработка мобильного приложения, и там уже 50 серий, то у вас не будет контекста. То есть вам есть смысл зайти в плейлисты, выбрать плейлист, который вам интересен, и смотреть его с самого начала, чтобы вы понимали, откуда мы идем, какие этапы мы проходим и к чему сейчас пришли, и какие задачи сейчас решаем. Я хочу обратить внимание, может быть, на несколько плейлистов. Ну, можно сказать, свершение, то есть что получилось сделать. То есть я настолько оптимизировал работу искусственного интеллекта, что он у меня самостоятельно работал 2 часа 11 минут и выполнил, по-моему, 3 или 4 merge реквеста, то есть смержил 3 или 4 куска кода логических, и я был доволен результатом. То есть я настолько хорошо построил ограничения
того, как он должен двигаться, как он может двигаться и как ему нельзя двигаться, что вот он смог автономно вот так вот работать. Давайте глянем, что там по автономной работе, потому что если я это уже затронул, так, создание гибридного, веб-кодинг, создание сайта, установка настройка окружения, роботы-парсеры. Вот. Здесь вот у нас идет оркестратор. И если вы ищете, как сделать 0 людей компанию, то вот этот Paperclip оркестратор, он как раз рассмотрен здесь в отдельном плейлисте. К нему можно подключать ZAI, Minimax и еще куча всего через Hermes связку. Рекомендую этот плейлист, но фактически я сейчас уже пришел к тому, что просто работая с оптимизированным байпас-режимом, это все вы можете посмотреть в настройках окружения. Окей. Также я провожу хакатоны. Значит, хакатоны у нас по вот этому адресу hackonvibe.com. Вот это страны, которые уже приняли участие в хакатоне. Можете здесь посмотреть. Прошлые хакатоны вот здесь вот в истории можно глянуть. Это вот то, как я создаю сайт по хакатонам. Это отдельный плейлист. Что здесь? Выводы, архитектура, методология. Если вы хотите по-быстрому посмотреть и глянуть, какие интересные моменты есть, я бы, наверное, обратил внимание на вот это, на этот плейлист. Глянул его по-быстрому. Главное взять и унести с собой. Так, насчет оркестратора мы уже поговорили. Роботы-парсеры, автоматизация. Кому рекомендую посмотреть это видео? Здесь я настраивал парсер, который работает бесплатно для вас. То есть он не расходует токены искусственного интеллекта. То есть я показал, что такое CSS-селекторы, что такое веб-селекторы, как по ним можно простраивать, чтобы робот заходил на сайт и выполнял какую-то логику. То есть это базовое знание по автоматизации веб-приложений и того, как вообще работает Quality Assurance Automation, можно так сказать, то есть автоматизация тестирования. То есть вот этот плейлист, наверное, будет интересен вам в этом случае. Что здесь? Установка, настройка окружения. Ну, это база, то есть здесь можно глянуть, что вам подходит, что вам нужно для веб-кодинга, и то, что вам приглянется, подмигнет, есть смысл глянуть и сделать для себя точно так же. Что здесь? Создание сайта. Очень такая тоже большая подробная инструкция. 27 видео в серии. Здесь от покупки домена, выбора хостинга, привязка, прокидка маршрутизации, поднятие имейла, создание базового одностраничника, потом развитие уже до засешенного многостраничника и до получения первого лида. То есть здесь вот рекомендую посмотреть, как вы можете создать свой сайт. Действительно не за 20 минут, да, трудоемко, но зато вы сами это сможете сделать действительно. И без всяких агрегаторов, которым вы обязаны платить ежемесячно деньги, то есть вы поднимете, и бесплатно у вас это все будет работать хорошо и качественно. Здесь создание гибридного Android Apple приложения. Здесь 50 видео. Я, наверное, скажу, что для меня очень сложно разрабатывать под мобилку. Почему сложно? Потому что когда я делаю веб-приложение, мне никто не указ. То есть я использую любые технологии и использую любую инфраструктуру, какую я только хочу. А когда я завязываюсь с Google и с Apple, то я должен следовать их стандартам, чтобы они пустили меня в их магазины. И сейчас я уже создал приложение и загрузил его в Google Play.
и Google должен дать мне ответ вот, ну, в ближайшую неделю. То есть вот на такой стадии у нас все находится. А я работаю только в том окружении, которое я показал, как настроить. Я вам уже показал, где находится установка и настройка окружения. Вот здесь вот 27 видео. Вот, так что, как говорится, можно вечно смотреть на то, как работает другой человек. Так что приятного вам просмотра. Доброго времени суток. Сегодня я хочу закончить выкладывание в магазин того, что я создал. То есть вот создан такой вот оверлей. Сейчас вот я печатаю какие-то буквы, и они не отображаются на экране. И адекватного для Linux, для Pop! OS не было, для Wayland. И вот я написал. Получается, здесь бесплатная версия, и я накатил еще платную версию, которая должна загружаться при клике по вот этой вот штуке Automatic Password Hiding. И сейчас именно это пытаюсь реализовать через Cloud Code. И вот если вы заметите, здесь начинается с TO, TM, DD, как у меня расшифровывается Token, Time Management, Driven Development. То есть, когда вот здесь в начале так вот написано, тот MDD, то значит у меня вот здесь вот будут учитываться токены. Вот за сегодня я уже инвестировал $721 в разработку, в код. При этом я поднимал инфраструктуру, то есть чтобы вот так вот корректно отображалось вот этот дэшборд. За сегодня где-то почти на $500. Ну и вот мы сейчас будем двигать вот этот вот проект. KissClicks Privacy Pro. Он называется чуть-чуть длиннее, он называется On-Screen Keyboard and Mouse Click Visualizer, Always on Top Overlay for Linux, Wayland, Cosmic и так далее. Да, и вот я вижу, что его периодически скачивают, причем я ничего для этого не делаю. И думаю, если его уже сами люди просто так скачивают, там 38 раз скачали, 2 звезды поставили, 53 раза посмотрели, то надо уже выкатить полноценную версию. И полноценная версия — это попытаться его сделать для GNOME тоже. Ну и хотя бы вот эту автоматическую версию туда надо накатить, профессиональную, и дать возможность людям купить. Да, наша задача что? Выкатить в продакшн и дать возможность людям купить. Это вот как минимум, то есть не зависать на разработке, поэтому вот я хочу уже довести маленький кусочек, который достаточно быстрый, там за день я могу закрыть и забыть. Ну, может быть, еще GNOME там доработаю, чтобы на всех Linux запускалось основных. Подхвати, что необходимо сделать для публикации в магазине. Сделай все, что необходимо. Ой, повторно открой, пожалуйста, это все я сделаю. Я просто не дочитался, что это ты сделал. Я закрыл. Давай я сейчас, да, это введу туда. Повторно открой мне терминал, если ты не ввел. Я думал, ты уже там все сам сделал. Так, пробуем наш оверлей. 1. NGINX, и наружу. Самый быстрый путь. Ставь эту строку в открытый Cloud Shell и нажми Enter. Первый раз может идти до 15 секунд генерить SSH-ключ. Ждем строчку ОК. И добавь. Либо скажи «разрешаю».
Запусти сам, но пасту в терминал хранился. Скорее всего, снова придержи. Ставить самому надежнее. Ну что, мне нравится быстрее, чем я читаю. 2. Download. Чтобы я опубликовал товар, приложи сюда в чат файл лист из клипа с плейлисте про.ц. 102 килобайт. Из подключенного Chrome я не могу подгрузить файл по пути репозитория. Download примет его, только если ты передашь его сессии. Или загрузишь сам в браузере в черновик XHP и стрелка направо вкладку контент. Как сделаешь MGINX? Я сразу проверю снаружи. И else равно OK. True. И что основной сайт C. И мы двинемся к такому бесхозному тесту, как покупать. True. Так, я вроде бы уже ввел его команду в терминал. Там идет какой-то процесс. Так, там процесс вроде бы закончился. Что мне дальше необходимо делать? Куда он говорит? Диски, клик, privacy, про zip. Проверено. Ну, или давайте он будет читать. Проверено снаружи. MGINX шаг полностью готов. else стрелка направо. OK. True. Сервис. белая галочка. переменю стрелка направо в HTTP 400. Доходит до сервера. Unnected.jt. Белая галочка. Основной сайт. Стрелка направо HTTP 200 белая галочка. Minimap cell. Ничего не задето. Что дальше? Тебе прямо сейчас. Ничего делать не надо. Следующий шаг я беру на себя. Публикую товар на Gumroad. Дерну тебя только если браузер не даст мне подгрузить файл сам. Тогда попрошу перетащить ссылку в окно. И позже, на реальный тест покупки за $1 США. Иду домой. Я бы, наверное, еще, может быть, с ним вместе двинуться дальше, чтобы уже никто другой не делал это всего. Так. Вот он магазин. Ну, я думаю, это интересно, я вам покажу. То есть Gumroad, есть такой магазин, и там продаются товары для Linux, как я понимаю. Первый раз иду этот путь. Впервые публикую что-то для Linux, какой-то софт, который в магазине можно приобрести. Посмотрим. Цена чисто символическая, то есть $1 на пожизненное пользование. То есть люди скачивают, и если есть какие-то обновления, то они к ним прилетают бесплатно, но я не обязан делать какие-то обновления. То есть вот такая вот политика. А правильно же у нас там написано, что за $1 к ним прилетают все обновления, которые я делаю бесплатно, то есть это уже входит в их оплату, но я не обязан делать какие-то новые апгрейды, то есть вот где-то так мы защищены. Ну и там ограничение ответственности, что я не гарантирую, что оно все работает идеально, то есть что продается как есть. Это у нас везде, да, все там указано.
То есть к нам никаких претензий, если что-то у кого-то не сработает, не будет. Просто на всякий случай. Файл лежит здесь, жду файл и добиваю публикацию. Нужно одно твое действие. 30 секунд. На выбор. Проще для меня довести все до конца. Перетащи файл виз из клипа с релиза про .c. 102 килобайт. Сюда в чат по приложению. Как только он окажется в сессии, я загружу его в товар. Включу Unit License и PLC и опубликую сам. Либо сам в браузере, на открытой вкладке Download. Контент. Перетащи этот же в область Upload Your Files. Дальше я подхвачу. Включу ключи и опубликую. Файл лежит здесь. Он твой код блога, Downloads, из клипа с релиза про лист из клипа с релиза про .c. Жду файл и добиваю публикацию. Так, нам надо как-то это скопировать. Ага, он уже дает возможность заходить. Copy-paste. Ну вот надо тут по-другому нам зайти. Нам надо скопировать этот путь. Как его скопировать? Давайте мы с захватом вот сюда вот зайдем. Зайдем сюда. Выделим. И нам нужна сама папка. И чтобы до нее достучаться, то нам надо вот как-то вот так вот сделать. Так, я копирую, вставляю, отправляю ему. А где здесь область download, я не вижу, если честно. Upload files, я вроде бы, да, понял, где это. Да, я понял, как загрузить туда. Ты проверь, что у меня получилось загрузить. Он открывает новую вкладку. Он уже про ту вкладку забыл полностью. Да, подхвати, пожалуйста, с этого места. Сейчас посмотрим, где он будет. И где он будет. Там пусть он и продолжит. Хотел большего видимого пространства, но... Он загрузил, по-моему, здесь до конца, да? Upload files. Компьютер. Ну, давайте сюда еще загрузим его. Я вижу, что вроде бы он как-то здесь обновляет что-то справа. Стоп. В редакторе контента. Реф нижнее подчеркивание 21. Уже есть файл. Запись Download Edit Action. Но ссылка блок намекает, что эта загрузка не сохранена на сервере. Смотрю деталь, имя файла и состояние. Пока он тут разбирается, то мы... Вот, мы увидели, он здесь работает, значит, эту сессию мы глушим.
Надо какой-то файл сделать, наверное, по тому, какие у нас вообще есть разработки. Как-то, по-моему, видео не до конца обновляется. У вас еще показывается старое что-то. У меня уже новое. Так, а если выключить вот этот экран, все равно показывается еще старое отображение. Интересный глюк. Справа я уже вижу совсем другую картинку, то есть здесь он заполнил name, description. Слева я уже открыл другое окно. А здесь видео еще не обновилось. Попробую еще раз выключить видео. Включить видео. Да, ну как-то оно его не растормаживает. Сейчас тогда остановлю запись. Да, вот это уже актуально показывает. А как мы можем? То есть мы можем дать людям вообще возможность попробовать бесплатно попользоваться какое-то время, да, или что? Я не до конца понимаю, как работает эта площадка. То есть я не против, если у нас защита настроена, что через, допустим, 10 дней она перестает работать, то я не против. Файл ты загрузил. Подтверждаю. Лежит в товаре и сохранен. Из книги с версии Private IP 101 киловатт. Пережил перезагруз. Это ты сделал верно. Прошел всю вкладку продаж. Чекбокс, Generator Unit License People Save на Name. Гамрот. Похоже. Поменял UI. Моя заметка об этом 13-дневная. Проверяю вкладку контент. Где могла оказаться настройка ключей? Проверил авторитеты. Как в текущем Гамрот включаются лицензионные ключи. UI поменялся. Быстрый веб-поиск. Чтобы не гадать по кнопкам. Вот это он молодец, что он начинает искать по вебу. Так, а для того, чтобы вам было комфортно слушать звук и чтобы я слышал звук, то надо нам пустить звук не через колонки. Бесплатный триал на Только для подписок, членства. Рекоринг. Даешь неделю или месяц бесплатно. А по окончании карта покупателя автоматически списывается. Для нашего разового товара за $1 США такого попробуй бесплатно. Потом заплати один раз, на площадке нет. Гамрот так не умеет для вантайм покупок. Чтобы задействовать их триал, пришлось бы делать подписку. Напр. $1 США, месс с бесплатной неделей. С автосписанием. Для утилиты за $1 это. Скорее, лишнее, что у нас уже работает как попробовать. Базовое приложение бесплатное и полностью рабочее. Оверли клавиш, кликов доступен всем. PRO добавляет только автоскрытие паролей. То есть бесплатный уровень равно все приложение минус платная функция.
$1 США плюс возврат 30 дней равно покупка фактически без риска. Не подошло. Вернул деньги. Это и есть де-факто триал. Про твою идею 10 дней. Потом отключается. Важный нюанс. Наша защита с 7-дневным лиз сейчас. Это антишаринг для уже оплативших. Лиз протухает, стрелка направо, нужна онлайн-проверка. Чтобы копии не делились оффлайн. Пути выдать пробный доступ без покупки сейчас нет. Маскировка включается только по оплаченному ключу Gumroad. Сделать настоящий триал 10 дней бесплатно. Потом стоп. Можно, но это доработка нашего сервера, клиента, а не галочка на Gumroad. Сервер выдает разовый пробный лист на 10 дней с привязкой к машине. Чтобы триал нельзя было бесконечно переполучать. По истечении перестает маскировать и предлагает купить. Это отдельная фича с тестами по нашему SDLC. Свой Work 3. PR. Не сегодняшняя публикация. Да, просто публикуем как есть, без доработок. Так, а здесь я попытаюсь для себя так записать вместе с вами. Что у нас вообще есть? Оверлей. Доделать. Первое — это выставить Pro в магазин. Второе — оттестировать, что Pro работает локально у меня. Третье — накатить гном. Так, это по оверлею, наверное, все, что необходимо. И уже про него можно будет забыть. Так что, может быть, такой вот первый по-быстрому так запущу и забуду. Так, давайте создадим новый. Да, я думаю, здесь же пусть он будет. Прочитай все MD-файлы, корня, философию, навигацию и SDLC. Мы будем работать не с Pro-версией, а с самой основной версией файла. И я хочу понять, насколько сложно сделать, чтобы на GNOME мы тоже корректно работали, отображались. Так, rename. Переименовываем его под mdd и пишем плюс гномы. Переносим в группу 1. И туда куда-нибудь наверх. Это уже у нас новые сессии, и значит они будут вот так, вот тут вот у нас считаться. Там, где у нас считаются сессии. Цена токена.
Надо верифицироваться. Сейчас я верифицирую здесь. Копирую файл. Confirm email. Your account have been successfully confirmed. Вставляю ему, чтобы он это видел, знал. И продолжаем. Он еще не подтянул. Да, you must connect at least one payment method before you can publish this product for sale. Мне как-то странно. То есть у меня хотят взять деньги или хотят мне выплатить деньги? Так, ну тут надо просто заполнить данные, так что я запись останавливаю. Надо повводить личные данные. Так, банковские данные я заполнил. Звук пишется, видео пишется. Published. Copy URL. Мне было бы интересно посмотреть, как оно выглядит. Давайте посмотрим. Хлопушка опубликована. Кнопка сменилась на New Publish. Товар теперь живой и продается за $1 США. Проверяем по факту. Что публичная страница реально доступна покупателю. 16. Полисмастер 62. Это имя твоего аккаунта продавца на дому. Твой магазин Камden. Именно под ним опубликован товар. И публичная ссылка на него. Название плохое, мне не нравится. Я его не выбирал, я не понимаю, как оно получилось. Как его поменять на веб-код блогер?
Страница Advanced. Есть раздел Application. Create Application. Создам приложение, стрелка направо, сгенерирую Access Token для сервера. Это твой собственный API-ключ для интеграции. Несторонний доступ. Потом положи его защищенный .env на VM. Блок светить не буду. Нахожу поля формы. Да, конечно, меняй. Пока что еще покупателей нету. Обязательно меняй. Большие тут не ставятся. Да, совсем другое дело, спасибо. Красота. Новый адрес whitepodblogger.download.com касает черта поиска живет. 200. Старый отдает 404. Никто на него не ссылался. Вовремя сменили. Рад. Что зашло большой палец вверх. Продолжаю. Создаю API приложение для токена сервера. Так, надо нам как-то иконку сюда загрузить, прикольненькую, хорошенькую. Потом save image as. Save image as. Сохранить. И загрузить туда картинку нашу. Downloads. А откуда эта штука тянется, если не отсюда? И куда иконка приложения подтянулась, если я ее загрузил уже? Не понимаю, ну ладно. Приложение создано. Жму Generate Access Token. Это даст ключ для сервера. У всех 2 таурус. Токен сгенерирован. Считываю его значение. Аккуратно. Дальше положу прямо в .env. Чат не выложу. У всех plugin Chrome. Web Page. Значение поля не отдается текст. Читаю его напрямую через JS. Надежнее, чем со скриншота. У всех 2 таурус. Логин структура другая. Вытяну поля по атрибутам и найду токен. Так, у него проблемы с получением токена, я просто скопирую его. И вставлю.
Тут что интересно, если я вот так вот просто вставляю, то сразу текст вставляется. И последний пункт ему тоже отправляем. Он еще пытается там что-то сделать, я так понимаю. Там я не показываю, просто там показываются токены и их значения, не больше. Я вроде бы загрузил иконку приложения, а тут какая-то уродливая. Settings. Update settings. Settings. Team. Payments. Billing. Applications. Password and authentication. Third-party analytics. Advanced. Пытаюсь понять, как сделать так, чтобы картинка здесь подтянулась. Как-то вообще не получается. Куда эти данные тогда подтягиваются? Домен. Ну, есть у нас домен, да. Domain verification failed. Please make sure you have correctly configured the DNS record for HTTPS. Bytecode-public.github.io/screenkey-wayland-alternative-with-mouse-clicks-public/. Чтобы продавалось на моем домене. Да нет, не надо. Просто чтобы, наверное, отсюда были ссылки. Так, получается, дальше у нас по разработке. Значит, будет третье. Это 3 readme обновить ссылками.
на Pro версию, описать, что она делает. Четвертое. На сайте. Ну, давайте сразу возьмем сайт, где он там. Тоже обновить информацию, что Pro уже можно купить. И пятое — это... Пятое... Возможность... клик. Клик из программы перебрасывает на магазин покупок. Ну да, немало так, в принципе. Но можно, выполнимо. Что он тут делает, я не понимаю до конца. Дисконт. От дисконта. Это чтобы я купил без денег. Ну, прикольно, да. Хороший вариант. Молодец. Полностью его поддерживаю в этом. Так, как-то зависает оверлей. Не все отображается, что есть. То есть я отображаюсь нормально. А вот здесь вот что происходит, я сейчас опять перегружу OBS. Когда один экран транслирую, вроде бы сложностей не было никаких. Что он делает? Это он пытается купить. Так, гном. Ты много написал. Напиши для умного пятиклассника и коротко. Так, введи свой email и заверши покупку. Какой-то там другой zip-код. Сейчас я гляну. Какой же там правильный zip-код?
Что он вот как-то вверху все пишет, я не могу понять, он прочитал то, что я ему написал, или не прочитал. Ну еще как-то иконку, да, сделать. Проверить, что у Pro версии хорошая, правильная иконка. Иконка у нас вот здесь вот. Мгм. Спасибо. Кто сохранил? Но это не тот ключ. И, хорошая новость. Он нам вообще не нужен, слегка улыбаясь. Тут два разных понятия. Легко перепутать. Access токен. То в файле accesstoken.txt. Это API ключ приложения домой. Я его создавал раньше. Но потом выяснил, что сервер отлично работает без него. Проверка покупок идет по продаж нижнее подчеркивание ID. Токен не требуется. Так что этот файл можно удалить. А я еще и отзову сам токен. Удалю приложение в домой, чтобы он не лежал в открытом виде в downloads. License, лицензионный ключ. Это-то, что мне нужно. И это другое. Его получает покупатель после покупки. Выглядит примерно так. XXXXXXXXXXX. Я не вижу нигде здесь license key. Так я уже вроде бы все сделал. Давай я сниму с тебя эту возьму. Я сам оформлю бесплатный тест покупки. Промокод дает $0 США. Реальная оплата не нужна. И сам достану лицензионный ключ. От тебя. Только одно короткое «да». Потому что покупка создает реальный заказ на твое имя. И я не делаю такое без твоего слова. Да, покупай за 0. Вижу, ты копируешь подряд все поля со страницы приложения. Application ID. Уже третий. Останавливаюсь. Ни один из них не нужен. Я их не использую. Хватит слать ключи. Я просто сам оформлю бесплатную покупку прямо сейчас и достану нужный лицензионный ключ. Погнали. Так, он что, на email должен прилететь? Давайте посмотрим на email. Gmail. Перейти в нашего пользователя. View content, download. Ну, я ж уже прислал этот ему. Ну вот, я же уже прислал раньше скачанный и купленный через магазин этот Pro версию.
Что он еще от меня хочет? Все же уже сделано. Тест покупки создателя в списке Sales не показан. Это ожидаемо для тест-ключа. Ключ. На квитанции. Письме. Возвращаюсь на страницу покупателя, перечитываю весь текст. Вдруг ключ есть, но не попал в скрин. Ну, тут пусто. Тут нету никакого ключа. Может, ключ в самом архиве хранится. А, он сразу распаковывает. Да, он, я думаю, внутри. Поищи ключ внутри zip-архива, который скачан. Я тебе бросил ссылку на него. Отвечу тебе. Что ты присылал? Access Token Application Secret Application ID. Это API ключи аккаунта. Мне про версию. Сам бандл. У меня уже есть. Он одинаковый. Не хватает именно лицензионного ключа покупки. И я сейчас разбираюсь, почему Гамрот его не вывел. Смотрю квитанцию. Усек код интро. Red Page. Открываю квитанцию. Там будет видно, есть ли лицензионный ключ. Не знаю, по-моему, там есть какой-то файлик, который похож на... или да, действительно, это только наш файл, может быть. Так, если ему эти файлы не нужны, которые я закачал, то давайте их сразу сотрем, чтобы их тут не было. Ну вот сейчас посмотрим, что у нас по YouTube Enterprise будет. Прочти философию, навигацию SDLC и документы по публикации поста в YouTube. И запустим, чтобы он работал в фоне. Наша программа показывает нажатые клавиши поверх экрана, чтобы полоска висела сверху. Она использует один трюк URL. JMOMV этот трюк не умеет, поэтому там не работает. Это не наша поломка. Этот JMOM не так решит. Хорошая новость.
Ловля клавиш и мыши на GNOME и уже работает. Ломается только показ полос. Как починить? Лучший вариант. Рисовать полоску по старым. Как в X11. Так делает оригинальные скринки. Тогда заработает и на GNOME. И почти везде. Сложность. Средний. Не одна строчка. Но и не переписывать все. Надо дописать один новый кусок, как рисовать окно. Остальное берем готовым. Скажи, делаем так. И я начну. В отдельной рабочей папке нужного проекта. Программа состоит из двух частей. Первая. Пловец. Слышит нажатие клавиш и кликов мыши. На GNOME она работает нормально. Вторая. Показ. Рисует полоску поверх экрана. Ломается только она, потому что GNOME не дает держать окно сверху. Чини только показ. А как мы можем оттестировать, что на гноме это все хорошо работает? Ну, допустим, я мог зайти куда-то в браузере, и там был бы какой-то Ubuntu или еще что-то такое. Ну, то есть как вот нам оттестировать, что оно работает? То есть я хочу, чтобы оно качественно работало, для этого я хочу глазами проверить, что оно работает. То есть можем ли мы виртуально запустить гном вот внутри нашего Вейленда, внутри нашего космика? Потому что я хочу установить туда и посмотреть, что оно действительно хорошо и качественно работает. Как это сделать? Да, можно. И лучше всего именно виртуальная машина в GNOME и прямо внутри твоего космика. 3 варианта. От лучшего к худшему. Да, можно. И лучше всего именно виртуальная машина в GNOME и прямо внутри твоего космика. 3 варианта. От лучшего к худшему. 1. Настоящий GNOME в окошке. Рекомендую. Ставим песочницу, GNOME и боксе. Внутрь. Ubuntu. У нее GNOME по умолчанию. Получаешь настоящий GNOME в окне поверх космика. Туда ставим наш .get. Запускаем и глазами смотрим, висит полоска сверху или нет. Это честная проверка. Там настоящий GNOME. Как людей. 2. Быстрый подглядок. Запустить GNOME и внутри окна одной команды. Не сет режим. Быстро. Но менее честно. Висит ли сверху, такой режим показывает не на 100% как вариант. Годится глянуть черновик. Не для финального, качественно работает. 3. Ubuntu в браузере. Нет, тормозит. Там нет настоящего рабочего стола с окнами. И Overlay поверх окон, так не проверишь. Для нашей задачи бесполезно. Плюс мелочь. Чтобы не возиться с правами на клавиатуру в виртуал. Можем сравнить Overlay не настоящее нажать. Полоска нарисуется. И сразу видно, держится она сверху или падает вниз. Хочешь, я прямо сейчас поставлю GNOME в бокс и разверну в нем Ubuntu. Чтобы у тебя было готово окно с GNOME для проверки. Отлично. Ставим. Сначала быстро проверим, что железо и место готово. Виртуализация. Диск. Нет ли уже боксе ISO, чтобы не начать и не упереться на середину. Хлопушка, сквозная цепочка работает от покупки до активации. То есть, реальная покупка на download стрелка направо, реальный лицензионный ключ стрелка направо, и активить стрелка направо, через NGINX, и стрелка направо. И сервер стрелка направо, download verify. Канонический продакт. Сходится. Лиз. Настоящий подписанный блок. 262 байта. Это 25519. Не пустышка. При весе проточка 36 байт. Право 0600. Активатор сохранил ключ для автопродления. Из клика сейчас запущен. И ID 464166 плюс быки. Но он загрузил старый дев плагин при старте. До подмены. Осталась одна вещь. Увидеть маскировку глазами с купленным плагином.
Для этого KISS FreeBSD надо перезапустить, чтобы он подхватил новый центр и навести фокус на поле пароля. Да, конечно, оверлей перезагружаем, мы все для этого и делаем. Все окей. Отлично. Ставим. Сначала быстро проверим, что железо и место готово. Виртуализация. Диск. Нет ли уже боксет ISO, чтобы не начать и не упереться на середину. Чекет KVM. Диск. Инсталлит VirtTaox. ISO. KVM работает. Тема уже стоит. Места 3, 2 терабайта. Все готово. Не хватает 3 вещей. GNOM и боксет. Доступа. Нет, KVM и самого образа Ubuntu. Проверь право. Садок KVM. И узнаю точное имя свежего ISO. Параллельно. Чекет Садок и KVM. KVM Access. Платец ISO умеет. Ключевой момент. У тебя доступ, где KVM уже есть. Через ACL, а тема уже установлена. Значит, GNOM и Boxist с его садовой установкой не нужен вообще. Я запущу GNOM и виртуалку напрямую на тему. Без пароля и без установки пакета. Результат тот же. Окно с настоящим GNOM и поверх после. Но без возни. Это тех решения беру на себя. Единственный, долгий шаг. Скачать образ Ubuntu. Тилька 6 гигабайтов. Запускаю загрузку в фоне прямо сейчас. Параллельно готовлю остальное. Торцов Ubuntu ISO downloadит и вибрал. Чипсы. Загрузка пошла в фон. Пока качается. Готовим виртуал. Проверь возможности тем. Создам диск и напишу переиспользование скрипт запуск. Чекет тему тет. Create VM диск. Чек ISO прогресс. Тему 8.2.2. GTK окно доступно. Диск готов. ISO уже 887 мегабайт. Пишу переиспользованный скрипт запуск. По философии 18. Рутина живет в скрипте, а не в ручных командах. А мы еще опубликовали тут нашу авторскую методологию оценки временем и токенами разработки. И уже 5 человек посмотрели это все. No citation found. Пока что цитат не найдено. Так, оверлей куда-то туда ушел. Так, получается, нам еще, кроме этого, надо сделать в YouTube ссылку, где скачать этот метод для Cloud Code. Сколько базы. Я постараюсь выгрузить вам, чтобы вы тоже могли себе скачать вот такую штуку базовую, чтобы ее уже можно было как-то там доворачивать. И я думаю, там будет как-то обновление появляться. Но такое у вас должно ли быть, ну, хотя бы 3 языка теперь мне тогда еще надо сюда накрутить. Русский, английский и испанский, наверное. Ну ладно. Да, это лучше записать. А18N. Английский. Русский. Испанский. Мексиканский.
Там испанский чуть-чуть отличается от испанского латиноамериканского. Хорошая новость и один нюанс. Белая галочка новый кист Linux. PID 504156. Прогрузив именно купленный плагин. Про 113368. Лог. Молодец, привесика, видео привесика. Ставили стану заменен. На чем предупреждение, но всплыл сбой. Это SPI шины не подключилась. Enable to open boost connection. XP2 GC 9S3. Но search firewall directory. Плагин детектив поля пароля через SPI. Без шины детектор не будет. Это проблема окружения моего запуска. Не продукта. Диагностирую шину доступность. А11 игр. Чтобы перезапустить с правильным окружением. Без другого цикла. Берегу косвен. Диагноз SPI А11 игр бус availability. Диагностика прояснена. Инфраструктура А11 игр жива. XP2 регистры. XP бус лаунчер работает. И адрес шины через Debus Resolvits. Порт А11 игр бус jet адреса. Стрелка на правый Unix. Факт равно ранг УЗИ 1001 XP бус нижнее подчеркивание 1. Плагин пытался подключиться к несуществующему сокету XP2 GC 9S3. Слушая ссылку. При этом валидный адрес шины доступен. Похоже на переходный варнинг при старте. Читаю полный лог запуска. Конец. Оправился ли адский после варнинга или упал? Тут еще получается, чтобы нам качественно это все тестировать, мне нужно убрать материнскую работающую связку моего оверлея с Pro-версией. То есть мы накатили связку локально без купленного плагина. А сейчас надо уже сделать честную связку через купленный плагин и оттестировать. Ну, то есть первое действие — это сделать, чтобы у меня Pro-версия сейчас не работала локально. Вот. Потому что это сейчас не сделано. Она автоматически подхватывается, как я понимаю. А потом уже связать с Pro-версией. Давайте это запишем. Что здесь 2.1 выключить локальный Pro. 2.2 это включить работу Pro через купленный плагин. Ну да, где-то вот так вот. За последние 24 часа $822. Это честные цены в случае, если покупать эти токены по API. Поэтому помните, я вам говорил, что у меня у знакомого по API улетало там по $300 в день. Это он еще по-божески кодил. По 300 в день улетало. У меня, вот видите, 800 это еще не конец дня. То есть это еще не конец 24 часов. И я работаю, ну так, по лайтовому, сколько там, 3 агента у нас. Ну, 9%. Ну да, лайтово на самом деле. То есть мне в день 14% можно выбрать, чтобы оставаться в графике, покрытом на каждый день. Так что все нормально. Мы хорошо движемся. Отличный и правильный вопрос. Для честного теста надо гарантировать, что маскирует именно купленный плагин, а не остатки твоей локальной дев-сборки. Я уже отключил dev.so.
переименовал в сторону. Но давай я это докажу и проверю все пути. Откуда промок был подхватываться автоматически. Заодно посмотрю новые инстансы. Подключился ли это SPI после фи. Давай просто полностью удалим и полностью установим из Debian магазина, чтобы у нас не было никаких связок. Ну да, и удалим какие-то вот эти вот всякие костыли, которые у нас локально могли быть там. Проверю все пути. Откуда промок был подкладывать. Результат. Маскировать может только купленный плагин. Запущенный кислит из грузит pro-defis.so. 113368 Вт. Боевой ключ. Не дед. Оверлит переменных нет. Грузит из стандартного каталога. Никаких хитрых путей. В каталоге плагинов лежит только pro-defis.so. Твой дед переименован в .dev2. Не оканчивается на, со стрелкой направо база его физически не грузит. Системных путях то нет. Автозапуска нет. Ни систем DU нет. Ни автостав. Ничего не поднимает старую связку за свинью. То есть локальный дев про отключен. И, нечестно, работать нет. Твоя интуиция верна. Я это сделал еще при установке. Теперь показал круг. Осталась эта SPI заминка. Она из-за моего способа запуска. Дважды перезапускал XScript. Адский лезет в стукшую X11 ссылку. XP2 и GC 9 S3. И не подключается к шине доступности стрелка направо, где тех паролей не работает. При твоем обычном запуске KissClip такого нет. Твой прежний Аверли маскировал нормально. Не хочу долбить перезапуск. Берегу после. Убираем свой кривой инстанс. Нам надо подумать, где можно загрузить. Ну или тут глянем. У нас все очень быстро должно происходить. У нас 1 гигабит интернет, хорошее железо, все стабильненько. Так что то, что ты висишь просто в фоне 9 минут, я думаю, ты зря висишь. Надо проверять, что уже все давно готово. Ты прав, на гигабите оно должно было скачаться за минуту. Проверяю факт прямо сейчас. Он 9 минут висит там. Где может запрашивать какой-то пароль? А подскажи какой-нибудь сайт, где может запрашивать какой-то пароль. Я написал оверлей, который должен блокировать выведение пароля, если он вводится пароль. Ну, то есть вот нужен какой-то браузерный что-то, куда надо попытаться ввести пароль, и будет это отображаться или нет. Чат GPT сбросим, чтобы не тянуть контекст дополнительный из этого, из клауда. Ubuntu поднимается. Extend testing login. Давайте оттестируем. Сюда вводим, и все вводится, а здесь тоже точно так же вводится. То есть Pro у меня сейчас не активирован. Окей. Я надеюсь, он там доустанавливает все, да? Грин не работает. Космик не дает WLR скринкопить.
Лучше снимать кадры изнутри виртуал. У Пэм есть команда ScreenDump. Она покажет ровный экран Ubuntu. Добавлю к Пэм управляющий софт и переподниму. VM только начала грузиться. Потери нет. Заодно проверю, чем дергать софт. Ну, вроде бы он сам там что-то занимается, да? Здесь мы проверили, что не работает. То есть и здесь отображается, и здесь отображается, хотя это логина. А так просто и там не отображаются. Единственный барьер визуал. Это SPI не подключался при моем скриптовом запуске. Тухшее состояние А11. Твой прежний Аверный маскировал нормально. Значит, твой обычный запуск это SPI вид. Рекомендации. По шагам. Запусти KissFlickers, как ты обычно это делаешь. Он подхватит купленный плюс лицензированный плагин. Наведи фокус на поле пароля. Напечатай стрелку направо смотри. Нажатие скрыто. Если вдруг не прячет, сделай свежий вход в сессию. Выйти, зайти или ребут. Это очистит зависшее состояние А11. Там скопилось 19 стереосакетов. После этого, заведомо чисто. Скажи, что увидишь. Если хочешь, я все равно могу пересобрать и переустановить .deb. Твоим садом, но это Миша. Пища. Сейчас. Уже не будет. Ну, я сам так вот перезагрузить, чтобы оно перезагрузилось, не могу. То есть давай мы начисто из магазина установим и привяжем вот этот вот проб. Причем давай ты мне будешь говорить, как это делать. То есть вот я обычный пользователь, я скачал там из Debian. Ну, допустим, ты мне поможешь из Debian скачать там просто действительно и запустишь эту программу. А потом, что надо, чтобы Pro работал, вот это мне не до конца понятно. То есть, как он прописывается, куда он должен располагаться на компьютере, чтобы он подтягивался. Вот эти вот моменты расскажи мне, а я попытаюсь руками сделать. Ну, то есть в загрузках он же постоянно не должен быть, он как-то должен устанавливаться и там, не знаю, как он должен быть. Да, сейчас я нахожусь на сайте, где есть возможность ввести и логин, и пароль, и пароль не замаскирован, то есть просто показывается как есть, юзернейм тоже не замаскирован. Переключаемся на наш гном. Так, может ему тут... Нет, он все установил, он уже умничка, он классненько все там доделал. Ну все, теперь, когда у нас уже честный гном, то тогда полный зеленый свет, разрабатывая под гном доработку нашего оверлея. Как-то мы не с конца идем, можно так сказать. То есть гном вроде бы в процессе уже. Выставить про в магазин сделано. Ну и тут уже правильное имя. Не Sales Master, а веб-код блогер. Не знаю, такая же ли концовка или нет. Да, концовка такая же. Открывается хорошо. Но иконки я здесь нигде не вижу. Название неправильное.
Надо переименовать. Неканоничное. Видите, ну, вроде бы все сделано, а как бы edit profile, давайте name, веб-код, блогер, био. Давайте ссылку на YouTube вставим. Аватар. Ну да, тут какой-то непонятный человек, скажем честно. Connect X. Ну, можно и Connect X. Update. Profile. Давайте лицо. Update profile. Pages. Build your profile, add page. Each page is a tab on your profile. Давайте, почему нет? Пусть будет. Ну, так уже человечек там есть. Веб-код блогер. Уже как-то человека дружелюбней. Иконки по-прежнему нигде не вижу. Edit Product. А, вот здесь вот надо иконку загружать. Так, я сейчас покажу. Где? Опять видео зависло. Да, что ж ты будешь делать? Так, вот уже все видно. Upload. Давай, нажимайся. Download. Все равно тупо виснет. Я не знаю, почему OBS не хочет считывать экран. Кстати, есть у нас тут. А здесь, да, полностью везде вешает запись видео. Причем здесь нет, то есть лицо мое видно, а контент не отображается. Интересно. Как так получается? Хорошо, что у меня дополнительный экран тут стоит, и я, ну да, не мгновенно отреагировал, но отреагировал. Так, останавливаю запись и перезагружаю. Ну что, вроде бы более-менее стабильно идет запись, когда просто один экран. Когда я несколько экранов не показываю. А тогда давайте держаться стабильного варианта. Вот здесь вот я загрузил картинку. Ну да, хочу это так себе купить, да. Хотя я хочу это вроде быть как-то мягче. Согласен. А как сохранить? Save changes.
Ну и что, тут что-нибудь появится? Вообще нет. О, тут вот появилась тогда иконка. Хорошо, ну хоть где-то. Фух, как, как, как-то не просто так. Оттестировать, что Pro, выключить локальный Pro, он сделал. Стираем. И readme основным. Так, на сайте тоже обновить информацию. Клик из программы перебрасывает на магазин покупок. Проверить, что Pro версия хорошая, правильная иконка. Сделал. Накатить фикс для гном и клик с паспорт. Да, название еще как-то поменять. Давайте, пока мы здесь, попробуем это и поменять. Вот оно название. И чтобы не гонять зря нашего искусственного интеллекта, то мы вот так вот вручную это изменим и оттестируем, что оно действительно отобразилось. On-screen, keyboard and mouse click visualizer. Ну, точнее, есть у нас уже чтение. On-screen keyboard and mouse click visualize. Always on top overlay for Linux, Wayland, Cosmic, Wave, Hyperlink, KDE Plasma, WL Roots, Pro. Ну да, хорошо. Ну, уже, да, уже нормально. Тут стилизованная. Мне уже больше нравится. Это стираем. Выполнили вручную. Так, что у нас по гном? Лог собрался и чисто отработал на хост Excel. Выход по таймеру. Без X ошибок. Значит, код механизма верный. Overlay придает окно плюс flip pro плюс файл отрисовка работы. Ты мог видеть синюю полоску вверху экрана. Теперь главный делис. Прогнать его в самом GNOME и снять скриншот. Для этого наложу мус, пост стрелка влево, вправо, VM. Общая папка. 9F. Плюс возможность не печатать команды в VM. Это переиспользуемо для всех будущих сборов. 18. Настраиваем. Edit. RAM-vm.sh. Плюс 2. Минус 1. Создаю общую папку с файлами и учу hmp.py печатать текст в VM. Пригодится для всех программ. Хорошо, а у меня тут, по идее, должна идти публикация видео, и хочу посмотреть, на какой стадии идет публикация. Пока еще не залито. Не залито, окей. И на какой тогда он стадии, если это еще не залито? Ну, уже близко. Перезаливает в нужный формат, чтобы залить в YouTube. Хорошо. Хорошо. Connect to X, оно Authorize App. И что сейчас, как это будет видно? Допустим, мы зашли сюда, я продаю только одну вот эту штучку. Ссылка на YouTube код. Ну давайте еще будет ссылка на то, где продается эта сама штука.
Ну, как оно там называется, веб-сайт, да, наверное, будет логично это назвать. И вот тут вот X, да? А, ну, тоже нормально. Уже как-то более-менее понятно, что человек с историей побед. Он каждый раз перезагружает виртуальную машину. Он не до конца устанавливает как-то. Сделано за этот заход. Завел рабочую папку Base Вектор фичи, но X 11.1. Записал TZ плюс план Behaviors документ. Написал про линия верный на X1. Висит сверху плюс сквозной для клик. Собрался и чисто отработал на хосте. Код механизма верный. Настроил мост хост стрелка влево-вправо VM. Общая папка плюс я умею печатать команды в VM. И починил грабли самоубийственным прикид. Сейчас. VM перезагружается с общей папкой. Как догрузиться? Соберу и запущу проб внутри GMM и сниму скриншот. Видно ли полоску поверх обычного окна? Это и есть решающая проверка. Жопа событий. Хорошо. Мои скриптовые запуски не видели шину доступности. Это SPI, а из твоего терминала все будет окей. Там правильное окружение сессии. Как всегда, сделай так. Открой терминал. Твой рабочий. Найди и нажми ленту. Display. Один раз спросит пароль. Толки. Для захвата нажать. Это норм. Стрелка направо введи. Вернись на страницу логина. Кликни в поле пароля и напечатай пару букв. Смотри на аллегу. Если вместо букв точки, скрытые символы, значит купленный плюс лицензированный пиар работает. Мишень. Напиши, что получилось. Или пришли скрин, если запускать из терминала не хочешь. Скажи, я попробую поднять его сам через системную сеть. Ну да, я не хочу работать с терминалом, я хочу, чтобы ты удалил текущий и загрузил из вот это вот deb из магазина линуксового. Да, и если надо какие-то пароли, то ты учти, что мы пользователь, админ это другой пользователь, то есть ты запусти все правильно, чтобы установилось, и у меня просто запроси только пароль. Ну, имею в виду, чтобы выскочила панелька, куда вводить пароль. Ну что, с одним экраном все стабильненько, все хорошо, вы все видите, и ничего не рушится. Это получается рушится видео, когда несколько экранов транслируется длительное время. Так что буду показывать один экран. Save image as. Save image as. Overlay demo. Да, и тут вот есть еще дополнительный. Да нет, почему-то постоянно зависает OBS. Я думаю, что это может что-то мы здесь понаделали такого, что оно не подтягивается. Один экран тоже завис.
Только лицо и видно. Так, останавливаю. Да, я подгрузил сюда уже иконку, ну, то есть cover save changes, и посмотрю, что там будет. О, показывает. Ну, теперь уже как-то нарядней. То есть он уже показывает, что и как. Давайте еще ссылку сюда, если можно забросить. То постараемся еще эту ссылку сюда забросить. Как там в профайле у нас говорится? Веб-сайт. Ну, или можно сюда тоже закинуть это все. Если оно разрешает его так закидывать, то попытаемся это сделать. Summary. Я бы сказал, что summary у нас является само названием продукта. Давайте обновим и посмотрим. Давайте посмотрим глубже на эту ссылку. Ctrl-U или как там? Ctrl-F, Ctrl-V. Так, копировать, вставить. Есть ли тут nofollow? Я не вижу. No follow. No follow есть. Угу. К чему относится? Ну и сюда и относится. То есть в nofollow они это засунули. Ну ладно. Ну, кстати, по-моему, не это. По-моему, вот это они засунули в nofollow, а это нет. Так что хорошо. Так что и хорошо. Я думаю, оптимизация магазина на этом уже на хорошем уровне. Так, триридный, включить работу Pro через купленный плагин. Вот этим сейчас занимаемся. Ну или как там зелененьким, чтобы лучше было видно. Да, видео отображается, хорошо. Дальше. Сам бэкэнд. Это уже большая стройка. Вынести показ полоски в 2 движка, внутри кисплита совершить. Старый. GTK плюс Wireshark для Cosmic KDE. И новый. X11 для GNOME. Выбор автомата. Перевести в X11 движок отрисовку чипа. Fiverr Panda. Позиционирование. Lead Pro. Маскировка паролей. Несущие тесты. Red Baseline. Плюс прогон на стенде. Полоска висит поверх реального окна GNOME. Обновить доки. Reading Winding. GNOME и стрелка направо белая галочка. И сморщить. Зеленый свет у меня есть. Берусь за пункт 1. Это несколько заходов. Буду показывать прогресс на стенде. Если хочешь сначала глянуть текущую полоску, глянь своими глазами. Она там еще висит пару минут. Спасибо, все делает до результата. Я надеюсь, оно у нас будет работать и на Cosmic, и на GNOME.
Да, гони до результата. Спасибо. Помню, веду до результата. Работаю и на косы. И на G, и на OMV. Старый путь не трогаю. Новый добавляю рядом. Берусь за реализацию. Сначала полностью прочитаю текущие аллели и сборку, чтобы правильно спроектировать разделение на два движка. Рэп. Из Ликаса аллели. С. Ю Саид. Да, гони до результата. Юлет. Да, еще там необходимо, получается, седьмой шаг — это из конвейера вылить на Apache. То есть я же делаю в своем конвейере, вот, а потом надо это залить, чтобы все могли пользоваться. Ну да, вроде бы маленькая такая задача, но она такая, чтобы все выполнить, такая многогранная получается. Давайте вводим. Про не работает. На хосте. Не в мире. Переключись на вкладку с логин страниц. xfundtesting.com касая черта логин. Где пароль виден. Кликни в поле пароля и напечатай несколько букв. Например, тест 123. Оставь как есть на секунду и напиши мне напечатай. Или просто печатай. Я тут же сниму скриншот аллеи. Смотри. Полоски нажатия будут точки. Скрытые символы вместо букв пароля стрелкой направо. Значит, купленный пиар у мастера. Печатай. Ловлю кадр. Так зачем? Делай сам, у тебя все механизмы и инструменты есть. Вот ссылка на то, где ты можешь это все тестировать. Ничего не работает. Так, указывать версию 3 Pro. Девятое. Если Pro уже активно, менять. Ну да, то есть тут надо как-то текст по уведомлениям по автозамена уже работает. И понятная зеленая галочка. Ну, вот он уже начинает сам тестировать, вот это уже правильный ход мысли. Это мне нравится, пусть занимается. Подкручу ему там, где уже надо. Так, что у нас здесь? Заливается что-нибудь или нет? Ничего не заливается.
Почему у нас не заливается? Давайте посмотрим, что там у нас с Ютубом. Следующий по готовности H264. Заливка правильно. Ю Телеринси. Стрелка направо, видео, нижнее подчеркивание, ID, стрелка направо, плейлисты плюса. В обложки плюса, веса, по ФР. Жду завершения инкода. Фоновый вотчер уведом. Как ты поймешь, что он уже закончился? Ну, то есть завис просто. Забыл. Как ты в будущем можешь сделать так, чтобы ты не зависал? Потому что, ну, допустим, мне кажется, вотчер не уведомил тебя, и ты просто висел. Три уровня. Сигнал плюс, проверка факт. Процесс вернулся. 1. Как меня разбудит? Сигнал. Я запустил тоновый отслеживаемый Харносом Watch. ID BPI K5 GLM3. Ну, я не вижу загрузки процессов, поэтому я думаю, что уже все выполнено, нарезано и готово к заливке, но он просто завис. Pages. Share. Pages are a legacy way to lay out your profile and are being phased out. To customize your profile, build a custom page from the Share tab. Your agent designs and publishes it for you. Прикольно. Слушай, ну, на обычном поле работает. Ну, на твоем выдуманном поле оно работает, а когда в браузере, то оно не подхватывает. Ну, то есть он окошко специальное такое делает, тут все работает, но такое себе. Ключевая правка. Реструктурирую конструктор. Сначала состояние, потом выбор движка. X11 или Layer Shell. Layer Shell инициализирую только если X11 движок не задействован. Этот для гнома строит все. Этот задумался, который по публикации в магазине, ну, на который строит, чтобы все работало. Связка 3 с Pro. Как ты в будущем можешь сделать так, чтобы ты не зависал? Потому что, допустим, мне кажется, Watcher не уведомил тебя, и ты просто висел. 3 минуты XGO. Отличный вопрос. И вы буквально угадали. Я только что поймал этот баг вживую. Смотрите на противоречие в выводе выше. Причина. PGR линк под нижнее подчеркивание, DNV1 нижнее подчеркивание, пол нижнее подчеркивание, H264 матчит сам Watch. Его командной строки. Will PGR линк под нижнее подчеркивание, DNV1 нижнее подчеркивание, пол нижнее подчеркивание, H264. Есть эта же строка. Значит, Watcher видит сам себя.
Никогда не выйдет стрелка направо уведомление, никогда не придет стрелка направо я решил. Ровно-то, о чем вы? И это уже записанный урок. Memory reference, нижнее подчеркивание браузер, нижнее подчеркивание CDP, нижнее подчеркивание бокса. Некий GRPF по имени своего скрипта. Наступил снова. Проверяю факт инпуда и убиваю зависший лучик. Диагноз PGRPF, Matchfield, Слом Перелел старт выряден в херику или дацумилист хаухлы. Хен ексицути херонтине. Херджин 2. Перелел старт выряден в херику или дацумилист хаухлы. Хен ексицути херонтине. Лет мела царь. Что-то жесткое пошло. Оверлей подрался с оверлеем. Не знаю, что это такое. Там звук со звуком пошел. Лявингфильд. Словутобаттамбуттен. Что? Что-то непонятное, ну ладно. Чунел сантент. Експанд мену. Буттен. Йомту без студия дашбард. Имаги. Виситит линк. Кип навигацион. Чунел сантент даш. Йомту без студия даш. Гагличрамив. Слову лоск. По-моему, у меня включилась какая-то... Слабдифраме. Майн сантент. Примары пани ландмарк. Нижнее подчеркивание, то нижнее подчеркивание аж 264 матчей сам Ворч. Его командный... Стоп. Паце. Левин, самплементары сантент, майн сантент, примары пани ландмарк, промпт, подсус моде, слаудиис респондинг. У меня включился в Космик автопроговаривание того, что я нажимаю. Выключи, пожалуйста, это в системе. Интер. У меня включился в Космик автопроговаривание того, что я нажимаю. Выключи, пожалуйста, это в системе. Ряд. Чунел сантент даш. Йоутуб чунел сантент. Експанд мену. Я выключил просто звук. Извини, включив Screen Reader Enabled, я нечаянно активировал. Это он сделал. Значок предупреждения извини. Включить Screen Reader Enable. Я нечаянно активировал экранного диктора. Он теперь озвучивает нажатие. Выключаю немедленно. Это приоритет. Фу. Жестко, конечно, было. Так, а чего включилась у нас наша видеокарта так активно? Сейчас видео не позаписываем, я буду тормозить. Вот тогда, наверное, пауза. Надеюсь, было полезно, интересно, познавательно. Для меня какие-то моменты были тоже интересными, когда я читаю вот так вот, что делает Cloud Code прямо в терминале, что удаляет, что пишет, как мы общаемся. Это повышает мою IT-насмотренность. Я надеюсь, что это повышает вашу IT-насмотренность, и вы будете создавать более качественные свои IT-продукты. Так что я желаю вам финансового благополучия, создавайте проекты-миллиардники в долларах, пусть у вас все получается, и спасибо за лайки, подписки, и спасибо, что смотрите. Надеюсь, полезно.